Всем привет, на связи первый танковый полк. Нам официально сказали, что подготовки перед отправкой в зону боевых действий не будет. Официальные командиры полка подтвердили эту информацию. 29-го у нас отправка предстоит в Херсон. Поэтому думайте сами, решайте сами, что делать с этим в дальнейшем. Никакой переподготовки от слова того, что не стрельб, ни теоретической подготовки, ни теории, ничего. Нихуя.